Я не хочу, чтобы свет узнал мою таинственную повесть. Как я любил, за что страдал, тому судья лишь Бог да совесть. Им сердце в чувствах даст отчет, у них попросит сожаление, и пусть меня накажет тот, кто изобрел мои мучения. Укор невежд, укор людей, души высокой не печалит. Пускай шумит волна морей, утес гранитный не повалит. Его чело меж облаков, он двух стихий жилец угрюмый, и кроме бури да громов он никому не верит думы. Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Не вынесла душа поэта позора мелочных обид, восстал он против мнений света один, как прежде, и убит. Убит! К чему теперь рыдания, пустых похвал ненужный хор и жалкий лепет оправдания? Судьбы свершился приговор. Не вы сперва так злобно гнали его свободный, смелый дар, и для потехи раздували чуть затаившийся пожар? Что ж, веселитесь. Он мучений последних вынести не мог. Угас, как светоч дивный гений, увял торжественный венок. Его убийца хладнокровно навел удар. Спасенья нет. Пустое сердце бьется ровно, в руке не дрогнул пистолет. И что за диво? Издалека, подобный сотням беглецов на ловлю счастья и чинов, заброшен к нам по воле рока, смеясь, он дерзко презирал земли чужой язык и нравы. Не мог щадить он нашей славы, не мог понять в сей миг кровавый, на что он руку поднимал. И он убит и взят могилой, как тот певец, неведомый, но милый, добыча ревности глухой, воспетый им с такой чудной силой, сраженный, как и он, безжалостной рукой. Зачем от мирных нег и дружбы простодушной вступил он в этот свет завистливый и душный для сердца вольного и пламенных страстей? Зачем он руку дал клеветникам ничтожным? Зачем поверил он словам и ласкам ложным? Он, с юных лет постигнувший людей, и прежний, сняв венок, а не венец терновый, увитый лаврами надели на него. Но иглы тайные сурово язвили славное чело, отравлены его последние мгновенья коварным шепотом насмешливых невежд, и умер он с напрасной жаждой мщения, с досадой тайною обманом.
обманутых надежд. Замолкли звуки чудных песен, не раздаваться им опять. Приют певца угрюм и тесен, и на устах его печать. А вы, надменные потомки, известной подлостью прославленных отцов, пятою рабскую поправшей обломки, игрою счастья обиженных родов, вы, жадною толпой, стоящей у трона свободы, гения и славы, палачи, таитесь вы под сенью закона. Пред вами суд и правда, все молчи, но есть и Божий суд на перстнике разврата. Есть грозный суд, он ждет, он недоступен звону злата. И мысли, и дела он знает наперед. Тогда напрасно вы прибегнете к злословию. Оно вам не поможет вновь, и вы не смоете всей вашей черной кровью поэта праведную кровь. Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Ведь были ж схватки боевые, да говорят еще какие. Недаром помнит вся Россия про день Бородина. Да, были люди в наше время. Не то что нынешнее племя богатыри, не вы. Плохая им досталась доля. Немногие вернулись с поля, не будь на то Господня воля, не отдали б Москвы. Мы долго, молча отступали, досадно было, боя ждали, ворчали старики. Что ж мы, на зимние квартиры? Не смеют, что ли, командиры чужие изорвать мундиры, а русские штыки? И вот нашли большое поле, есть разгуляться, где на воле. Построили редут у наших ушки на макушке. Чуть утро осветило пушки и леса синие верхушки. Французы! Тут как тут. Забил заряд я в пушку туго и думал, угощу я друга. Постой-ка, брат, мусье! Что тут хитрить? Пожалуй, к бою уж мы пойдем ломить стеною. Уж постоим мы головою за родину свою. 2 дня мы были в перестрелке. Что толку в этой безделке? Мы ждали 3-й день. Повсюду стали слышны речи. Пора добраться до Картечи. И вот на поле грозной сечи ночная пала тень. Прилег вздремнуть я у лафета. И слышно было до рассвета, как ликовал француз. Но тих был наш бивак открытый. Кто кивер чистил, весь избитый, кто штык точил, ворча сердито, кусая длинный ус. И только небо засветилось, все шумно вдруг зашевелилось. Сверкнул за строем строй полковник наш. Рожден был хватом слуга царю, отец солдатом, да, жаль его, сражен булатом. Он спит в земле сырой, и молвил он, сверкнув очами: «Ребята, не Москва ль за нами? Умремте ж под Москвой, как наши братья умирали! И умереть мы обещали, и клятву верности сдержали. Мы в Бородинский бой, нож был денек, сквозь дым летучий французы двинулись, как тучи, и все на наш редут. Улоны с пестрыми значками, драгуны с конскими хвостами, все промелькнули перед нами, все побывали тут. Вам
не видать таких сражений. Носили знамена, как тени, в дыму огонь блестел, звучал булат, картечь визжала, рука бойцов колоть устала, и ядрам пролетать мешала гора кровавых тел. Изведал враг в тот день немало, что значит русский бой удалый наш. Рукопашный бой, земля тряслась, как наши груди. Смешали с кочек кони, люди, и залпы тысячи орудий слились в протяжный вой. Вот смерклось. Были все готовы за утро бой затеять новый и до конца стоять. Вот затрещали барабаны и отступили басурманы. Тогда считать мы стали раны, товарищи, считать. Да, были люди в наше время. Могучее, лихое племя. Богатыри? Не вы. Плохая им досталась доля, немногие вернулись с поля. Когда б на то не Божья воля, не отдали б Москвы. С тех пор, как вечный судья мне дал всеведенье пророка, в очах людей читаю я страницы злобы и порока. Провозглашать я стал любви и правды чистые учения. В меня все ближние мои бросали бешено каменья. Посыпал пеплом я главу. Из городов бежал я, нищий. И вот в пустыне я живу, как птицы. Даром Божьей пищи. Завет предвечного храня мне тварь покорна там земная, и звезды слушают меня, лучами радостно играя. Когда же через шумный град я пробираюсь торопливо, то старцы детям говорят с улыбкою самолюбивой: смотрите, вот пример для вас. Он горд был, не ужился с нами. Глупец, хотел уверить нас, что Бог гласит его устами. Смотрите, ждите на него, как он угрюм и худ и бледен. Смотрите, как он наг и беден, как презирают все его. Ночевала тучка золотая на груди утеса великана. Утром в путь она умчалась рано, по лазури весело играя. Но остался влажный след в морщине старого утеса. Одиноко он стоит, задумался глубоко, и тихонько плачет он в пустыне. У врат обители святой стоял просящий подаяния, бедняк, иссохший, чуть живой, от глада, жажды и страдания. Куска лишь хлеба он просил, и взор являл живую муку, и кто-то камень положил в его протянутую руку. Так я молил твоей любви с слезами горькими, с тоскою, так чувства лучшие мои обмануты навек тобой. В глубокой теснине Дарьяла, где роется терек во мгле, старинная башня стояла, чернее на черной скале. В той башне высокой и тесной царица Тамара жила, прекрасна, как ангел небесный, как демон коварный и зла. И там сквозь туман полуночи
блистал огонек золотой, кидался он путнику в очи, манил он на отдых ночной, и слышался голос Тамары, он весь был в желанье и страсть, в нем были всесильные чары, была непонятная власть. На голос невидимой Перри шел воин, купец и пастух. Пред ним отворялись двери, встречал его мрачный евнух. На мягкой пуховой постели в парчу и жемчуг убрана ждала на гостя, шипели пред нею два кубка вина, сплетались горячие руки, уста прилипали к устам, и странные дикие звуки всю ночь раздавались там, как будто в ту башню пустую сто юношей пылких и жен сошлись на свадьбу ночную, на тризну больших похорон. Но только что утро сияние кидало свой луч по горам, мгновенно и мрак, и молчание опять воцарялись там, лишь терек в теснине дарьяла гремя нарушал тишину, волна на волну набегала, волна погоняла волну, и с плачем безгласное тело спешили они унести. В окне тогда что-то белело, звучало оттуда «Прости». И было так нежно прощание, так сладко тот голос звучал, как будто в восторге свидания и ласки любви обещал. Старик, я слышал много раз, что ты меня от смерти спас. Зачем? Угрюм и одинок, грозой оторванный листок, я вырос в сумрачных стенах, душой дитя, судьбой монах. Я никому не мог сказать священных слов «отец» и «мать». Конечно, ты хотел, старик, чтоб я в обители отвык от этих сладостных имен. Напрасно. Звук их был рожден со мной. Я видел у других отчизну, дом, друзей, родных, а у себя не находил не только милых душ, могил. Тогда, пустых не тратя слез, в душе я клятву произнес, хотя на миг, когда-нибудь, мою пылающую грудь прижать с тоской к груди другой, хоть незнакомой, но родной. Увы, теперь мечтания те погибли в полной красоте, и я, как жил в земле чужой, умру рабом и сиротой. Меня могила не страшит. Там, говорят, страдание спит в холодной вечной тишине. Но с жизнью жаль расстаться мне. Я молод, молод. Знал ли ты разгульной юности мечты? Или не знал, или забыл, как ненавидел и любил, как сердце билось живей при виде солнца и полей с высокой башней угловой, где воздух свеж и где порой в глубокой скважине стены дитя неведомой страны, прижавшись, голубь молодой сидит, испуганный грозой. Пускай теперь прекрасный свет тебе постыл, ты слаб, ты сед, и от желаний-то отвык. Что за нужда? Ты жил, старик. Тебе есть в мире что забыть. Ты жил. Я так же мог бы жить. Я не крушусь о былом. Оно меня не усладило. Мне нечего запомнить в нем, чего б тоской не отравило. Как настоящее,
Оно страстями чудными облито и вьюгой зла занесено, как снегом крест в степи забытый. Ответа на любовь мою напрасно жаждал я душою, и если о любви пою, она была моей мечтою. Я к одиночеству привык. Я б не умел ужиться с другом. Я б с ним препровожденный миг почел потерянным досугом. Мне кручно в день, мне скучно в ночь. Надежды нет в утешенье. Она навек умчалась прочь, как жизни каждое мгновение. На светлый запад удалюсь. Ведь море грусть мою рассеет. Ни с кем в отчизне не прощусь. Никто о мне не пожалеет. Быть может, будет мне о ком тогда вздохнуть, и провидение заплатит мне спокойным днем за долгое мое мучение. Люблю отчизну я, но странную любовью. Не победит ее рассудок мой, ни слава, купленная кровью, ни полный гордого доверия покой, ни темной старины заветные предания не шевелят во мне отрадного мечтания. Но я люблю. За что? Не знаю сам. Ее степей холодное молчание, ее лесов безбрежных колыханье, разливы рек ее подобные морям. Проселочным путем люблю скакать в телеге, и взором медленным, пронзая ночи тень, встречать по сторонам, вздыхая о ночлеге, дрожащие огни печальных деревень. Люблю дымок спаленой жнивы, в степи ночующий обоз, и на холме средь желтой нивы чету белеющих берез. С отрадой, многим незнакомой, я вижу полное гумно, избу, покрытую соломой, с резными ставнями окно. И в праздник вечером расистым смотреть до полночи готов на пляску с топаньем и свистом под говор пьяный мужичок. По небу полуночи ангел летел, и тихую песню он пел, и месяцы, звезды и тучи толпой внимали той песни святой. Он пел о блаженстве безгрешных духов под кущами райских садов. О Боге великом он пел, и хвала его непритворна была. Он душу молодую в объятиях нес для мира печали и слез, и звук его песни по душе молодой остался без слов, но живой. И долго на свете томилась она, желанием чудным полна, и звуков небес заменить не могли ей скучные песни земли.